Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я рада приветствовать вас на моем канале. И сегодня в тайских штучках я хочу познакомить вас с очередными травяными шариками для рассасывания от боли в горле, от кашля, которые являются традиционным тайским натуральным средством при проблемах с горлом. И шарики содержат тайские травы. Это экстракт эмблити, шалфея, андрографиса, мед. И традиционно применяются они в Таиланде для устранения следующих симптомов. При першении в горле, при ощущении сухости в горле, для освежения дыхания, для решения стоматологических проблем с деснами. Если вы имеете такого рода проблемы, либо приступы сухого кашля, травяные шарики смягчат горло, снимут приступы кашля и першения, уменьшат боль в горле. Их можно применять детям от года, можно и беременным женщинам, и кормящим мамам. И способ применения весьма и весьма прост. 2-3 шарика рассасываются во рту по мере необходимости. Можно применять до 7 раз в день. Шарики имеют разные оттенки вкуса и поставляются в аптеке и в магазины в ассортименте. Ну и вот в данном случае вы тоже видите, что рисунки на этикеточке представлены разные. Данные шарики оснащены, данные пакетики оснащены, пластиковый пакетик оснащен упаковочкой или клипсой Ziploc, чтобы при вскрытии упаковки не нарушалась ее гигроскопичности, чтобы шарики не рассыпались невзначай. Обычно в этих пакетиках 50 штук данного продукта. Применяется он по мере необходимости, ну где-то максимум штук 8 в день иссасывается. И весьма действенным, весьма эффективным, приятным, полезным средством это является. Так что доброго вам друга вот в виде таких шариков, эффективного использования их. Знаете, что данные шарики применяются вот именно для решения каких-то проблем, связанных с заболеванием горла, с воспалениями во рту, с ангинами. Всего вам самого доброго, крепкого здоровья. До свидания.